Давайте поговорим подробно о городе Запорожье в разрезе классов рынка недвижимости. Сейчас мы говорим о самом крупном классе. Это вторичный рынок, класс социальное жилье. Напомню вам, друзья, что такое социальное жилье. Это жилье, которое досталось нам после развала Советского Союза. Ну, нам, я имею в виду людям, которые живут в Украине. Напомню, что Украина мультикультурная, мультиязычная была, да. Но вот видите, получилось, как оно получилось, да. Сейчас это не похоже на ту страну, в которую я когда-то приехал. Так вот, класс социальное жилье, что, друзья, бросается в глаза по административным районам. Наибольше всего подешевела недвижимость данного класса в заводском районе, минус 0,27%. И меньше всего подешевела недвижимость, видим, в Вознесенском районе, минус 0,22%. Александровский район минус 0,22% и Шевченковский район минус 0,22%. Напомню вам, что период исследования у нас февраль-март 2026 год. Следующий слайд, друзья, посвящен тому, что произошло на рынке жилой недвижимости города Запорожье на протяжении всего периода войны. Это 4 года и сколько там, 2 месяца уже почти, да? Или уже, не знаю, как правильно. Появился данный слайд благодаря вам. Это уникальный контент, друзья. Ничего подобного вы не найдете, так сказать, в паутине интернета. Итак, напоминаю вам, что война началась у нас в феврале 2022 год, а здесь исследование поквартальное, начиная с марта 2022 года на примере самого большого класса рынка недвижимости, класс социальное жилье. Жилье, которое досталось после развала Советского Союза. В структуре жилой недвижимости, еще раз повторюсь, это самый крупный большой класс, порядка 85 было до войны, сейчас, наверное, меньше процентов, чтобы вы понимали, какой большой класс рынка недвижимости именно относится к данному жилью. Итак, $519 за квадратный метр, март 2022 год. Видим, что на протяжении всех 4 лет войны медленно и уверенно снижение стоимости присутствовало. Ну, прифронтовой город, что ж вы хотите. По-моему, там 16% осталось только территория Запорожской области, которая подконтрольна Украине. Все остальное это стоят войска Российской Федерации. Итак, видим, что в марте 2026 года это уже $425 за квадратный метр. Внизу обратите внимание на табличку Excel-евскую. Здесь вы можете увидеть, что, друзья, недвижимость данного класса снизилась, ну, реперные точки есть, можете пересчитать или поверить, так сказать, Excel. Снизилась на 18,11%, то есть всего лишь за 4 года войны и несколько месяцев на 18,11%. И это при всем при том, что прифронтовой, друзья, город. Но это говорит о том, что рынок недвижимости именно ведет себя таким образом. Это не фондовый рынок, где, ну, это спекулятивный рынок фондовый, где действительно люди могут за одну торговую сессию там заработать много или наоборот обанкротиться. Здесь все по-другому. Почему мы говорим о вторичном рынке недвижимости, где работают, вернее, где живут люди? А человек, он не склонен просто взять и продать квартиру. То есть квартиры продаются, когда решаются какие-то бытовые проблемы. И поэтому именно вот присутствует такая инертность этого рынка, это раз. И второе, что очень редко бывает, что рынок действительно обваливается. Была ситуация в 2000, какой у нас вторая экономический финансовый кризис, 2008 год, да, был у нас, помните? Так вот, в 2008 году как раз начался второй мировой экономический кризис, и финансовый в том числе, и финансовый, да, в Соединенных Штатах Америки на рынке ипотеки там вот этот пузырь лопнул. И это также, в общем-то, очень быстро пришло или докатилось до Украины, так как в то время ипотеку не выдавали только, так сказать, ленивым, да, то понятно, что закредитован рынок был по самые уши. А для того, чтобы отдавать ипотеку, это надо иметь работу, надо иметь средства для погашения. И вот когда это все, экономика остановилась и все рухнуло, это еще в кредите, люди начали продавать в половину стоимости свою недвижимость. Ну, где-то не в половину. Первый год это было 25% минус от той стоимости, за которую покупали. Потом чуть меньше. Вот это, пожалуй, единственный год, когда
мы увидели достаточно серьезное снижение стоимости, но это было связано с очень сильной закредитованностью вторичного рынка недвижимости. Но я не говорю уже про первичный. А следующий слайд – эконом-комфорт бизнес-класс. Запорожье. Квартиры данного класса, это, напомню вам, вторичный рынок, подешевели на 0,18%. Можете посмотреть в разрезе административных районов, это в абсолютных цифрах стоимость квадратного метра, и снижение в процентном соотношении за месяц. Следующий слайд. Первичный рынок подешевел, друзья, эконом-класс минус 0,26%. Переходим к следующему слайду. Это первичный рынок комфорт бизнес-класс. Динамика та же отрицательная, минус 0,15%. Можете посмотреть в абсолютных цифрах, что произошло по административным районам, а также снижение в процентном соотношении за месяц. Мне, друзья, пишут многие, что Андрей, ну какая-то цена, 660 долларов за квадрат, а какая тогда себестоимость для строителей, так сказать, на первичном рынке? Очень правильный вопрос, правильно как бы артикулируется с вашей стороны. То есть я отвечу просто, в прифронтовом городе не может быть никакой рыночной стоимости. Это стоимость от инвесторов, назовем их пострадавших от войны инвесторов, которые не надеются уже ни на что. Они надеются, а вдруг кто-то с перепугу, да и возьмет их квартиру недостроенную, купит, да, и тем самым выставляют самые такие, безумные, так сказать, эти самые, безумно с точки зрения рыночной экономики, да, то есть там нет ни рынка, нет ни экономики, поэтому выставляется, лишь бы забрали. Стоимость квадратного метра в городе Запорожье действительно на первичном рынке очень низкая.